ребят, смотрите, вот наш баллистический пакет. Просто сложенный во много раз, замотанный скотчем на магнитах для удобства крепления на машину, на любую технику. Также этот материал, это СВМП, этот полиэтилен высокомолекулярный, можно использовать, сворачивая во много-много-много раз, и использовать как баллистические пакеты для карманов, на рукава, защита шеи. В общем, любая защита от осколков. 20 слоев держит осколок, держит гранату, держит пулю ПМ с 4 метров. Оттестирована толщина. Вот 20 слоев. Тоненькая, легенькая. Вот здесь 58 слоев, 60. Ну, это, это радость для спины бойца. И это все можно делать самим. Материал купили. СВМП высокомолекулярный полиэтилен купили нарезали ножом ну проблемно конечно режется но нужно нужно будет менять нож часто лезвие смотали скотчем плитоноску. закрепили она, сюда влазит она, сюда. да влазит по размеру все вырезали защита спины защита карманов коленей в общем ребят мысли комментарии предложения только приветствуются и это копейки, это в половину дешевле, чем магазины, чем барыги продают вам и нашим защитникам. Працюем, разом до прямого.